свети на меня. Свечу. Свети. Ну, Иди. ну ничего, бывает, давай. Это еще надо. Ну давай, еще пару попыток. О, разгорается. Разгорается? Ну давай, сейчас посмотрим. Нету дыма без огня? А? Я говорю, нету дыма без огня? Ну давай. Ну что ты думаешь, с одной спички разожгешь его? А? Что ты думаешь, с одной спички разожгешь его? Ну ты кидай еще давай, накидывай туда, давай. Устроим огненный дождь этим палкам. Блин, да не потухают. Ну да, знаешь почему? Почему? Потому что у тебя внутри пусто, и ты не положил вот этих маленьких веточек. Теперь разбирай все заново. Вот до какого-то, хотя бы до середины разбирай. Разбирай, вот 3 уровня разбирай. Вот этого, нет, все, дальше не разбирай. Ну ладно, вот оставь это лишь. Ну ладно, положи уже. Вот, наломай вот этих веточек маленьких, тоненьких. И положи в центр. И вокруг этих тоненьких маленьких веточек уже будешь укладывать свой шалаш. Не-не-не,